Почему свинина харам? Валлахи, только сегодня я ехал в машине с немусульманином, и он задал мне этот вопрос. Свинина, почему она харам? Я слышал самые занятные ответы от мусульман. Брат, фу, харам, потому что в ней же живут какие-то черви, и сколько ее не вари и не жарь, от них, как от бактерий, уже не избавиться. Да и ученые доказали. Валлах, меня просто поражает, что говорят мусульмане. Мои братья и сестры, почему же свинина харам? На самом деле, если вы усвоили начало моей лекции, харам, потому что кто так сказал? А мне обязательно знать почему? Нет, можно, пожалуйста, не проблема. Но мне лично обязательно знать почему. Халас, харам, Аллах сказал харам. Хабиби, он знает то, чего не знаю я. Он знает, я не знаю. И когда тот же Аллах Азза ва Джаль велит мне сторонись этого, разве это потому, что Аллах хочет испортить мне праздник? Или Аллах хочет лишить меня радости? Когда Аллах велит мне сторониться этого, это для моего же блага или нет? Это для моего же успеха или нет? Так почему же я сторонюсь свинины? Потому что в ней бактерии? Потому что она розовая и ее хвост крючком? Некоторые братья считают, что это из-за ее хвоста. А некоторые считают, что это из-за ее пятачка, что якобы, когда она упала на землю, она свалилась мордой вниз. Самые глупые причины. Глупее просто не придумаешь. Разве поэтому свинина харам, мои братья? Разве поэтому мы не едим свинину? А знаете, в чем проблема всех этих аргументов? Знаете, в чем проблема? А в том, что, к сожалению, наука сегодня, та фитна, которую мы называем наукой, валлахи, это серьезная фитна. Серьезная фитна. Наука и ученые постепенно замещают Аллаха и его пророка. Они постепенно замещают Аллаха и его пророка в глазах многих мусульман. А проблема всех этих аргументов в следующем. Если же я начну говорить, что свинина харам, то есть запрещена, потому что в ней бактерии, независимо от того, сколько вы будете варить, жарить или парить ее, вам от них не избавиться. И если брат скажет мне, послушай, а что если мы создадим свинью? Создадим в лаборатории. С гарантией, что в ней не будет никаких бактерий. Вы станете ее есть? Но вы же сами сказали, что вы не едите ее, потому что бактерии. А если в ней нет бактерий, ее можно есть? Хабиби, хоть в лаборатории, хоть в джаханнаме. Она харам, потому что Аллах сказал, что харам. И на этом вопрос закрыт. Я полностью покорился Богу, Всевышнему Господу. Он приказал мне сторониться этого, и я сторонюсь. Приятно, полезно, великолепный вкус. Глисты, черви, бактерии. Мне без разницы. Мой Господь приказал мне сторониться, и я сторонюсь. Почему мы не едим ее? Потому что Аллах так приказал. Вот и все. И на этом разговор закончен. Тот парень в машине сегодня меня спрашивает, а почему? Почему вам нельзя есть бекон? Я ответил ему, потому что мой Господь велел мне сторониться его, и я сторонюсь. Он удивился, и что, все? Я говорю, да, все. Никакого проклятия, и не потому, что это какое-то дьявольское животное. Обычное животное, как и все другие. Творение Аллаха. В этом отношении мы его любим. В этом отношении. Это творение Аллаха, поклоняющееся Аллаху. У него своя мирская роль, свой смысл. Но Аллах приказал нам сторониться его. Аллахе он удивился. Неужели это все? Просто мне один парень рассказывал, что якобы оно совершило совокупление перед Господом, и Господь якобы проклял его. Какой-то мусульманин. Валлахи, какой-то мусульманин. Понимаете? И вот, собственно, и все. Харам, потому что Аллах сказал харам. И на этом разговор закончен. Точка.
Не пытайтесь выйти из себя вон, чтобы убедить кого-то и придумать какую-то невероятную теорию. Мы с вами, как мусульмане, поступаем так, потому что нам так велит Аллах. Или не поступаем так, потому что Аллах Азза ва Джаль нам так велит. Он ведает о том, о чем не ведаю я. И моя обязанность, как мусульманина, всецело покорившегося Аллаху, слушаться и подчиняться. И если я буду слушаться и подчиняться, нравится это кому-то или нет, вы обретете счастье и успех в этом мире и в мире вечном. И знаете, что удивляет, братья? Знаете, что удивляет? Как иногда кто-то говорит: «Не, брат, я не такой. Мне нужно знать». Опять же, это дверца шайтана. «Нет, брат, мне нужно знать». Хабиби, послушай, лучше не кипятись. Присядь, пока ты не сделал себе больно. Когда ты принял Аллаха в самом начале, ты принял Его как всеведущего. Разве не так? Всевидящего, всезнающего, всемогущего. И когда Аллах не спосылает мне запрет на что-то, то мне совсем не обязательно проводить анализ. Можете и провести, пожалуйста. Нет ничего плохого в том, что вы пытаетесь понять скрытую мудрость. Но подвергать сомнению Аллаха... Почему Аллах? Почему? Почему Аллах приказал так? Почему Аллах решил, что это халяль? Почему Аллах решил, что это харам? Хабиби, послушай, кто мы с тобой такие, чтобы ставить такие вопросы? Кто мы такие, чтобы ставить такие вопросы? Кто мы вообще такие?